Всем здравствуйте! Вас приветствует Маруся на своем канале. Сегодня мы с вами поговорим о таком прекрасном растении, как колокольчик. Многие его знают, многие его встречали, у многих растет в огородах, но колокольчиков разновидностей много, разные виды. Есть колокольчик раскидистый, о котором мы сегодня будем говорить. Есть колокольчик репчатовидный, персиково-листный, есть скучный. Очень много видов колокольчиков. А мы сегодня поговорим о колокольчике раскидистом. И он как раз у нас встречается в Удмуртии. Я вам покажу, как он выглядит. Начинается цветение колокольчика с конца мая и весь июнь. Встречается даже еще и летом, может попадаться иногда. Сбор начинаем тогда, когда начинает растение распускаться, не полностью, а когда сверху еще есть немножко не распустившихся цветов. Тогда лучше всего собирать, тогда он не обсыпается и сохнет лучше. Но вообще проблем с сушкой у колокольчика нет. Сушим в тени обязательно, при температуре 30-40 градусов желательно, если в сушилке сушите. Выглядит он вот таким образом. Вот он, прекрасный колокольчик, который мы все встречаем на лугах. Вот у него вот такой вот листик, слегка удлиненный, видите, он так идет вдоль стебелечка. Снизу листики точно такие же, и они просто идут возле стебелечка, удлиненный, и сверху вот у нас идет колокольчик сам цвет. Вот именно колокольчик раскидистый — это хорошее успокоительное средство от неврозов, бессонниц. Людям с эпилепсией очень хорошо их пить, он успокаивающий, имеет свойства противосудорожные. Его хорошо использовать как кровоостанавливающее средство, но это вот если свежий используете, можно также и отвары. Порезались ранку, сделали где-то на лугу, там, допустим, собирали что-то, да, вы можете сорвать колокольчик, размять, приложить к ранке, и кровь остановится. Колокольчик готовится в виде настоек. Настаивается на водке 1 к 10. То есть одна часть колокольчика берется на 10 частей водки, настаивается, и вот эту настойку также можно и применять как успокоительное средство. Применяется чайная ложка на 100 мл воды. Разводится и пьется. Не нужно их пить большими дозами. Отвар готовится из колокольчика тоже небольшой дозой. Чайная ложка на 100 мл воды запаривается и пьем. Колокольчик раскидистый называют приточная трава. Именно благодаря тому, что она обладает успокоительными свойствами. Можно ее использовать в качестве вот отваров при бронхитах, когда болит горло, хриплость идет, сухая слизистая. Отварами полоскать горло. Это очень хорошее средство. Снимает вот эту вот сухость в горле, когда сухой кашель и раздраженная слизистая. Вот такая она, знаете, сухая, когда есть и першит в горле. Вот это хорошее средство снимать першение в горле. Отваром можно сприцеваться, когда есть проблемы с геморроем. Собирается растение вот таким образом. Вместе со стеблями можно собирать. Не обязательно один цвет. С корешком не советую выдирать, потому что корешочек на следующий год должен остаться и обязательно дать новые побеги. Поэтому собираем вот такими небольшими кустиками. Ну, видите, вот уже опоздали, потому что, еще можно собирать, но уже, видите, семена завязываются. Это уже говорит о том, что уже мы немножечко опоздали со сбором. А вот лучше всего собирать тогда, когда еще наоборот не распустились все цветы. Вот есть тут местами не распущены, но уже завязываются семена. Вот еще можно, конечно, пособирать, но уже вот семенники, они ни к чему не нужны. Их лучше не использовать все-таки. Ну а всем, кому понравился рассказ про колокольчик раскидистый, поставьте пальчик вверх, будем благодарны. Всем до новых встреч. Пока.